Сидим у костра. Время 9 часов. Вот она, загородная жизнь. Мы пока кайфуем у моего папы за городом. Основная причина, потому что в городе часто звучат сирены. И меня это напрягает. Не знаю, как напрягает ли это моего мужа. Последней каплей стало, когда последний раз Гера услышал сирену сквозь сон. Он просто заплакал с закрытыми глазами и прижался ко мне, вот как котенок, которого несут к воде, допустим. И он просто не разжимался от меня. И я тогда поняла, что у моего ребенка, похоже, паника. При том, что мы не разводим панику от этого. Просто, иногда бывает, что да, сирены, мы либо, если это днем, выходим на улицу, но без страха. Как бы по лестнице просто вместо лифта, допустим. А если это ночь, то можем матрас разложить в коридоре, чтобы было более безопасно. Но мы никогда не навязываем ему чувство страха. Видимо, он все чувствует все равно. Как бы мы ни старались вот это все завуалировать, не показать это своим детям, они, видимо, все чувствуют. Поэтому было принято решение, что мы переезжаем, доделаем все дела в городе и переезжаем сюда. Но у нас тоже опять дела. Когда на следующей неделе там какие-то дела у мужа в городе. Я планировала тоже вот с этой недели выйти на работу на 2 недели во время, заменить человека в отпуске. Думала, здесь немножко поработаю, в следующей неделе отдам сына в садик и поработаю получше, так скажем. Но в итоге у них там какая-то эпидемия в садике. Вирус Коксаки, группы энтеровирусов, он проявляется как язвы на языке и сыпь на ступнях. Причем болезненная сыпь. И, по-моему, кстати, у этого заболевания... О, боже мой, комар! Это один из минусов загородной жизни. И он проявляется очень болезненно, и какие-то осложнения могут быть. И поэтому я решила, что я лучше уж как-то побуду с ребенком, работая, но с ним, я не знаю, с мультиками. Как-то еще, с вкусняшками, но в садик я его отдавать не буду. Тут вирус, он не прошел, и в чем смысл мне отдать его на 1 день, и затем, я уверена на 50%, что он заболеет, и сидеть потом также дома с ним, работая, но еще и с ребенком, который болеет. Вот. Поэтому мы тут. Вещаю отсюда. Муж сожег костер, чтобы нас не ели комары. Это меня спрашивали в блоге, чем мы занимаемся с Германом обычно. Вот сейчас он ставил открыть машину и говорит, мам, то есть он хочет за вкусняшкой поехать в магазин, потому что, в принципе, он здесь близко находится, но нам проще на машине тогда сесть, чем ехать туда пешком. Вот. Я Гере говорю, Улам, у тебя есть деньги? Есть деньги? Там деньги, что ли? Да. Да? Ты знаешь, что вкусняшки надо на денежки покупать? На денежки? Да. Да. А где твои деньги? Покажи.
А, там муравьи. Ой. Да, укусить могут от тебя. Да. Да. Такой дачный стиль. А что именно ты хочешь? Что именно ты хочешь кушать? Нам. А что значит нам? Можно поподробнее? Знаете, что это? Что это? Мороженое, да? Да. Да. Сейчас мы погуляем. У Бабая, по-моему, есть мороженое. Да. Да, и нам не надо ехать за мороженым, потому что он есть в холодильнике. Хорошо? Да. Посидеть хочешь просто в машине? Поехать хочешь? Да. А куда поедем? Бабайка. За Бабайкой поедем? Да. Не, он далековато уехал. Ты тоже хочешь поехать? Да. Бабайка. За тот магазин, да, хочешь? Да. За мороженым. Да. Но мороженое у нас в холодильнике есть. Зачем нам ехать-то тогда? Мамы. Да, есть в холодильнике мороженое. Я. Тебе дать? Да. Ну, надо домой зайти тогда. Давай мы чуть-чуть погуляем, а потом зайдем. Мам. Да, Мам. да. Ну, пойдем искать, да? Искать пойдем мороженое? Да. Ладно, пойдем искать мороженое. Я, кстати, вот купила такую шапочку. К моему удивлению. Гер, ручку береги. Такая шапочка была у моего папы, потому что он ездит в мечеть. Такой она у него то ли серая, то ли еще какая-то. Прям, знаете, вот точно такая же. Прям. Но это я взяла на маркетплейсе. Сколько там вообще дешево. Я не знаю, не идет оно или нет. Но, наверное, нужен какой-то более симпатичный образ там в лен стиле. Мой образ не совсем подходящий, но, кстати, она теплая, типа, теплее, чем кепка, как мне кажется. Уши закрывает даже чуть-чуть. Вот. Кстати, сегодня у меня первый рабочий день. Сейчас я дам Гере мороженое и расскажу про свой рабочий день. Дала я своему ребенку мороженое. Про работу. Вот я работала 4 месяца, когда Гере было год 10, год 11. В общем, мы его отдали в садик. Я думала, как раз адаптация займет там 3-4 месяца, а в итоге я очень сильно ошибалась. И в конечном итоге я ушла с работы, потому что в приоритете у меня был ребенок, потому что он постоянно болел, и я просто не могла сосредоточиться на работе. Я не могла совмещать одновременно работу и кричащего ребенка, который болеет еще тем более. И было принято вот такое решение обратно уйти в декрет. Что еще хотела сказать? И сейчас меня попросили заменить на время отпуска на 2 недели одну сотрудницу. В принципе, мой функционал, который у меня был, он как раз у нее сейчас. Сегодня вот первый день, и я могу сказать, что он достаточно лайтовый. Вообще почти никаких срочных задач нет. Основная проблема у меня была в том, что какие-то поступающие задачи, которые там хотя бы в течение дня нужно решить, я их и раньше решала, когда работала. Но появился новый функционал, который еще не был, когда я работала до декрета. И он всегда такой горящий, срочный, и такой это просто несовместимо, когда ты с ребенком. Сейчас, по-моему, эта ситуация немного улучшилась, там начали планировать такие задачи, что, конечно, какой-то тайм-менеджмент сохраняет.
Надеюсь, это действительно будет так, что не будет вот этих вот очень-очень срочных задач. Но, кстати, по одной из этой причин, что вот я начала работать, мы находимся как раз за городом у моего папы, потому что когда я работаю, папа хотя бы там на некоторое время может занять сына. Мой папа. Ну, вот дедушка Германа. А я. Что, тебе тоже показать на видео? Какой красивый. Да, вот. Мороженое. Кстати, очень вкусное, малиновое. Вот, в принципе, с чем я хотела поделиться. Молодец. Следующий. Гере очень нравится помогать папе. Это мы приехали уже к нам домой. Муж укрепляет кровать, которая у нас есть. Зачем ты это делаешь утром? Чтобы не провалиться? Да. Ага. Почему? Потому что трещина пошла. Кто-то тяжелый прыгал на кровати. Давай. Мы приехали домой. Решили, что моему папе нужно немножко отдохнуть от нас. В понедельник он, скорее всего, приедет к нам, потому что я работаю, и муж тоже работает, а Гера не ходит в садик, поэтому нужно, чтобы кто-то посидел с Герой. Вот, кто не видел, вот так выглядит наша кухня. Очень обожаю эту зону. Хочу всю стену просто картинами облепить. Я думаю, должно смотреться хорошо. Если до двухнедельной жизни за городом я очень плохо относилась к жизни за городом, потому что мне не хватало там общения, еще как-то, то сейчас могу сказать, что вот я в городе, и мне как будто здесь скучновато. Не знаю, чем заняться, но, скорее всего, пошопиться, там, сходить по магазинам, в кафешке. Это, конечно, прикольно здесь, потому что там этого нет. Там есть обычные магазины и пекарни, продуктовые, в общем, но не такие, чтобы что-то посмотреть. Вот у меня мама, она тоже, относительно за городом живет, там как бы поселок, и там не частные дома, а обычные, такие трехэтажные. Там тоже такая атмосфера поселка, загородной жизни, там очень много парков, и у них есть прям такая зона, как бы торговая площадь, где куча магазинов и одежды, и различные фикс-прайсы, и вот на детские какие-то отделы есть, по-моему, там 2 или 3 магазина, причем неплохих, кстати, где и игрушки продают, и детскую одежду, и много аптек. То есть у моего папы там одна аптека, то есть выбора особо нет. Вот мне нужен был препарат для Геры, фламин нам его прописал педиатр. И его не было в этой аптеке. Мы ездили вот в соседнюю там деревню, соседний поселок туда, и там искали. Пока у нас в холодильнике особо ничего нет, вот осталось там 2-3 яйца, и я еще откопала Герину молочку, поэтому вот сейчас готовлю омлет, а потом уже будем либо доставку заказывать, либо идти за продуктами. Кстати, по поводу молочки нам сказали, что вот до июля месяца мы ее получаем, с августа мы уже ее получать не будем. Нам давали вот такие кефирчики, по-моему, где-то штучки 4-5, молока где-то тоже 4-5, творожков 4. Нам вообще этого не хватает, при том, что они не 100-граммовые, а 50-граммовые, то есть он за раз может все эти 4 творожка и съесть. Вот. Здорово, что у нас была такая возможность все равно получать молочку. Иногда, конечно, бывает лень за ней ездить, но все-таки ездишь.
Как-то так получилось, что у нас 1 месяц, по-моему, была анемия. Ну, не прям анемия, просто гемоглобин упал, по-моему, после инфекционки. И нам как раз вот медсестра как-то договорилась, чтобы мы получали молочку. И вот спустя вот, я не знаю, сколько мы, интересно, получали. По-моему, 9 месяцев мы начали получать, ну, 1,5 года. Медсестра сказала, что много желающих до года, поэтому она нас сократит. Поэтому мы с ней уже спорить не стали, потому что это нам как бы посодействовало тому, чтобы нам давали молочку. Поэтому просто согласились и смирились с ситуацией. Вот такой легкий завтрак-обед у нас получился. Омлетик и то, что нам отправил папа. Петрушка и огурчики. Гера вот так кушает. Он кормит уточек. Иногда уточек, иногда машинки. Да?